Здравствуйте. Прекрасный опыт работы с компанией. Он занял, наверное, около половины года, в силу того, что само изделие вот это керамическое оказалось проблемным. Но ребята с такой ответственностью, кропотливостью, тщательностью и творческой выдумкой подошли к своей работе, что спасли все проблемные ситуации, которых, поверьте, было немало. И поэтому к Новому году мы получили замечательного полноправного члена семьи, вот этот изумительный камин с изразцовыми деталями. Моя жена будет довольна, счастлива.